Muy buenas noches Слушай, a очень рада, todos что los мы que пришли сегодня на эту лекцию. están Вот aquí en Екатерина зовут nuestra меня. conferencia. Я Me кандидат llamo лингвистики Ekaterina в курсах Zorina, матери русского языка soy miembro del Санкт-Петербургского университета. Departamento de И Lengua Rusa сегодня de la наша Universidad Estatal de лекция San посвящена серии Petersburgo «Как читать y рассказы el Владимира tema de Набокова». hoy Я es буду cómo говорить leer восклицательный знак. a los relatos de Vladimir Nabokov. Хотела Yo рассказать quisiera историю литературы. mostrar Конечно, научиться cómo читать за одну leer los лекцию textos de Nabokov, невозможно, но я хотела бы рассказать о том, cómo как мы можем podemos leer быстрее los читать тексты textos и y самостоятельно понимать entender то, por что nuestra дает этот cuenta текст qué да, quiso decir небольшим. el На autor. самом деле такой разговор или такую лекцию я задумала уже довольно Es давно, que потому что llevo я только сейчас muchos años начала заниматься читательством, estudiando потому los что textos de базируюсь как Nabokov. раз на материале и текстах Mi Набокова, но trabajo как-то все principal забрасывали, tiene литературу como el tema Владимира principal Набокова, los textos de считалось до сих пор Nabokov. Набокове просто Y por Набоков. eso И вот ya llevo mucho периодом tiempo teniendo ganas de сегодня hacer esta я, conferencia. наверное, многие Ahora кто estoy читал Набокова, уже знают, mostrando что esta его исследование, colección он называется «Владимир de Набоков «За и против», los estudios sobre Nabokov. Смотрите, это Se такой llama Nabokov по-моему, Pro y том есть Contra. второй, он не меньше, чем первый. También hay la segunda Он colección заканчивается de статьей, este которую libro написал Борис Валентинович y Аверин в 1987 esta году, который colección называется «Набоков. termina Невероятный con человек». el artículo de Называется Averin «Набоков». que se llama Вот. Nabokov y Набоков и Nabokoviana, Набоковиана en el que el академизованная autor статья, в которой Владимир Сергеевич как раз sistematizó систематизирует todos все los высказывания estudios и работ presentados Набокова. de, Причем Набоков de это las obras de Nabokov. такой известный исследователь, как O sea, la literatura de Сергей Nabokov está Сергей enorme Сергеев, que известный incluso исследователь. el Но científico tan grande como мне кажется, Averin что все escribió больше мы ah, узнаем и все el больше читаем, artículo хотя и sobre много лекций про los Набокова, estudios sobre Nabokov. мероприятий, литературы разной, Pero a veces тем parece больше que cuanto más кажется, leemos sobre что Nabokov, как-то сложнее entonces нам становится, entendemos как más, будто бы мы немножко запутываемся. como si tuviéramos Мне incluso кажется, más что лучше всего, когда dificultades. нам просто говорят, что ну в этом романе то-то, то-то, или в этом рассказе автор то-то, Simplemente то-то. Мы это все recordamos прекрасно lo знаем, que мы está как-то en el знаем, да, texto что y в этом ya, тексте y автор nada хочет сказать más. там какие-то вещи, но насколько мы Pero самостоятельно действительно entendemos понимаем, lo да, внутри, esencial и ну, поняли бы мы то, что нам говорят, если y бы читали вот этот текст, не entenderíamos зная того, lo que что está en el находиться texto есть si и no вот именно об этом я сегодня хочу supiéramos поговорить. el Ну, знаете, contexto, el конечно, хорошо, enfoque когда del Набоков estudio. знает что-то больше, чем его роман Y «Лолита», claro que Владимир Владимирович Lolita es la очень novela классно más вспомнил. famosa И хорошо, когда о «Лолите» знают y что-то ну, приличное, es, да, например, что это está книга bien о cuando мечте, да, eh, и, в общем, entendamos, путешествие cuando по Америке. Это, конечно, хорошо, но хорошо бы, чтобы conozcamos читатели могли algo узнать, bueno да, sobre произведение esta под названием, novela. а не просто узнать Por какой-то ejemplo, que es название, el да. libro Ну вот, sobre el sueño. несмотря на то, что литература Pero a Набокова pesar de que la огромна, literatura sobre Nabokov es я в enorme, дальнейшем вот в нашем сегодняшнем разговоре я yo такой придерживаюсь точки зрения, я pienso лингвист, я es не que специалист soy в lingüista, языковедении, no soy я historiador языковед. То есть я y занимаюсь языком, el поэтому, lenguaje может es быть, el да, enfoque иногда я говорю principal de и mis придерживаюсь такой estudios. точки зрения, что Y ну, не como нужно говорить в lingüista авторах, pienso наличии que всё, поэтому no есть работы necesitamos llamar a todos los специфичные. Я autores говорила como о том, что modernistas, это литература там posmodernistas. 20 начала 21 Decimos века, solamente que es la literatura de классическая, fines да. Ну, de и все finales del siglo лингвисты, XX именно y principios del специфические siglo исследования XXI. используют, и я тоже это делаю, говорим о том, что эта литература Y эпохи decimos también en постмодернизма. nuestros Вот такая trabajos, los científicos, que es la literatura de la época специальность, de posmodernismo. вот как я сказала, никаких там ярлычков не навешивать, да. Но, тем не менее, Pero de todos тем не менее, modos, вот эта la сложность cierta текста dificultad de los textos Набокова, de Nabokov, tanto de романа связана las с тем, novelas наверное, como los чем что relatos, ее как раз и se содержит, refiere да, a литературы, los которая с rasgos 20 начала 21 característicos de века. la literatura И вот de не просто о них узнать, finales del там, siglo XX почитать, y principios del и siglo увидеть. XXI. O Вот то, sea, что указано, lo más это больше importante es ценится. И тогда saber становится, конечно, ah, легче, интереснее. Причем не ver только Набокова, dentro del а texto вообще любых авторов, algunos puntos de которые referencia que творят и
ayudan a los lectores a leer Конечно, это не los значит, libros de что в Nabokov. рамках нашего Claro разговора que мы después de обязательно nuestra должны conversación, придерживаться самых Nabokov простых no se все-таки convertirá стараться en делить el autor más книги, simple, которые pero являются de todos интересными для modos всех, потому что это очень tendremos интересно. algunos Вот puntos de Борис referencia Антинович, que nos да, ayudarán я a его leer читала, вот, Nabokov, a книги, которые тоже вам percibir рекомендую. Называется mejor el «Шикарные Nabokov. посвящения». Это Y книга el 2019 libro El года. regalo de Говорит о Mnemosine, том, что en роман ruso Dar Mnemosine, с романа, да, хотя мы de говорим Boris про рассказы, Valentinovich которые мы Averin. читаем, En este роман libro, очень похож на Averin модель dice книги Набокова. que То есть все, что есть la в книге, novela дальше передается в роман. Mashenka es el modelo de la prosa de Взглядах. Nabokov. И O sea, Машенька пришла к Mashenka se нему puede после observarla расследования como Набокова el и modelo сказать, что, мол, de todos все los знают, libros что siguientes тут, в de принципе, речь идет о Nabokov. романной вещи, да, практически все из того, что говорит Борис Валентинович, справедливо и для рассказов. Роман — это Muchas 1920 cosas de годы, las que а рассказы, на dicen которые мы сегодня обратим Dice внимание, Boris Valentinovich это sobre la novela Mashenka es justo, o son justas y para los relatos de Nabokov. Es la novela de 1926 такой y действительно el lingüista романский, я даже сейчас Demarsky. покажу его книжку. Да, такая, я очень ее люблю, очень Adoro рекомендую este еще libro. нашим студентам давать. У нее Tengo дорогая 3 почта, libros y para она dar, por очень ejemplo, a los неплохих ревью много. estudiantes Книга называется «Как problemas написать de la хороший construcción детский текст». de Вообще называется texto роман Машенька «Предтеча y él постмодернизма». Вот eh, специально здесь dice привели que la novela это, Mashenka это es слово, да, «предтеча como набоковского модернизма». То есть la речь идет о fuente том, что дальнейшее de todo развитие el ценностей, modernismo de ценностей Nabokov. Набокова связано все-таки с O какими-то sea, esta ценностями. novela Mashenka tiene los rasgos Самое это дело. característicos del Вот modernismo. первый момент, на который мы обратим внимание, даже вот El primer здесь он momento muy один, не importante, совсем правильно, но у нас прям будут такие четкие некие пункты прослеживаться, да, в el нашем разговоре. primer Первый momento момент, на es который здесь надо обратить внимание, el tema в том, что central центральным de las obras de творчеством Nabokov Набокова es el является tema de la воспоминание. memoria. Вот, кстати, книга «Дар Мнемосины», Aquí здесь даже, видите, я очень hay люблю imagen слово de «мнемозин». Да, Mnemosine. это мотив памяти. Ну, кто как-то интересуется вообще Si alguien se литературой или читал interesa de la или literatura, читает какие-то книжки, знает, что conoce действительно estos термины мотив, términos, сюжет, el фабула, tema, и la даже некоторые термины trama, путаются, в общем, иногда в этих терминах. y Самое incluso яркое los linguistas se сегодня, да, equivocan вот con мы не будем estos términos, касаться pero конкретных estos историй términos жизни ahora no Набокова, entran en важно los понять, fines что de такое nuestra мотив памяти. conversación, pero Это то, el tema de la memoria как es строится художественный cómo мир se произведения. construye el mundo Да, artístico вот, то en есть las мотив, obras он de предопределяет Nabokov, то, как автор cómo Nabokov Набоков строит свой construye художественный su мир. mundo artístico. А, а Para то, esto что el tema es muy предопределяет сюжет, да, importante, el который tema de la происходит, memoria y здесь la не trama связан вот de именно с las мотивом obras воспоминания. se Строится refiere он al совершенно tema понятно de la на memoria. сюжете. Да? Мы привыкли к тому, Estamos что сюжет происходит в acostumbrados романе, да, в a каком-либо la trama художественном que se действии, да, на desarrolla развитие, и, да, вот desde такая завязка. el А principio здесь hasta la логика, по terminación, которой строится pero сюжет, aquí la это lógica логика сна, en да, la cual да? То se есть помимо того, basa что сам по себе процесс воспоминания — это и есть la некоторое trama изменение сюжета, es el sueño, герой вспоминает, и вот это o воспоминание строит sea, сюжет, el так еще наш сюжет — это protagonista такой que recuerda цепочка, algo цепочки, да, y логики, así по se которым мы construye можем la это trama судить. Вот y это además no hay предопределяет ninguna сюжет, потому lógica что все porque строится через todo se сон. То construye есть, en ну, base давайте de la возьмем lógica пример, del что мы, sueño. Por просыпаемся ejemplo, и cuando nos бывает, даже despertamos если мы por la помним свой mañana, сон, даже если мы recordamos помним, как nuestro он выглядел, sueño, да, что incluso случилось, contamos a alguien nuestro но sueño, часто, pero нет, muy не a всегда, veces там даже если sí hay algunos запомненный conocidos en момент nuestro сна, sueño, да, lugar que запомненное место, conocemos, знакомый вид, cosas que conocemos que vemos en el который видим во sueño, сне, pero но muy a часто это veces то, что pasa совпадает algo со сном. raro. А когда сон, как нам кажется, полностью соответствует тому, что происходит в реальности, мы Y говорим о cuando подтверждении, что да, todo ты en nuestro представляешь, это sueño действительно coincide происходило con во la сне. realidad, Ну, incluso какие-то decimos, очень очевидные, не imagínate, знаю, сидим ah, в Лондоне, да, soñé и con algo просыпаемся, real. да, это тоже También является esto nos странным. parece raro. O Вот, и sea, здесь en el sueño ситуация, да, resulta que связана с todo тем, es raro, что incluso la особенно realidad записывая es наши вещи, rara. идея этой
La idea de esta rareza en los textos se explica con la idea que no hay principio del determinismo. Este principio no funciona. такой исследователь Набокова, говорит, автор становится творцом снов. El То есть investigador Ariev dice автор que el сновидений, да, autor Набоков, не se строит convierte en un creador de los логических sueños. мнений No hay по líneas поводу снов. lógicas. Он tворит сны Crea из los источника sueños en el неведомого, да, proceso что-то de такое очень recuerdo. эфемерное, странное, No зачастую entendemos непонимаемое las для нас. causas, И вот por этот qué процесс, esto через который pasa, нужно dónde фантазирование, comienza algún представление, momento. вот этот Este процесс proceso воспринимания de как раз recuerdo es el определяет и есть proceso de процесс la construcción выстроения de la сна. trama. То есть Cuando мы leemos берем este какой-то texto, текст, не какой-то no текст, hay который мы ninguna привыкли lógica, читать. Мы как бы como погружаемся si как в какой-то nos сон. hundiéramos en Вот algún как вы sueño. описываете какой-то сон, да? Мы погружаемся в какой-то сон, Y este и очень sueño трудно es это algún назвать recuerdo. сном. Вот настолько туда все как бы Es como сложно. difícil. Однако, Pero a pesar как бы de это сложно ни este не звучало, inicio да, то, tan что очень difícil, понятно, la в ley каждой вот этой de фразе сформулировал, да, funcionamiento Набоков, de la memoria поставил en el texto прежде в одном из formuló текстов. el Есть mismo такая Nabokov, книга, такой сборник, называется «Набоков о Набокове. libro И Nabokov de другой». Nabokov Русского y слова нет, вот etcétera, специальный вот тут корешок, тут собраны и тексты entrevistas de Набокова, да, и Nabokov y еще otros textos. тексты. Он сформулировал нам вот этот закон. И работа этого закона Y такова: la ley столкновение de, прошлое с es контрабандой настоящего. el entrar Да? Это вот следующий момент, en el важный, pasado con который la contrabanda необходимо del с вами обратить presente. внимание для того, Es чтобы la ley увидеть que вот этот процесс formuló Набокова. el mismo Nabokov. Да, то есть то прошлое, к которому O мы sea, привыкли el привыкли, pasado al que estamos собственно, да, это рассказывать, acostumbrados было так-то, хотя cuando бы так-то, contamos да, este записали pasado. конкретные даты, людей, которые были с нами. Что Los произошло textos de вообще с этим Nabokov прошлым днем, мы no не знаем. tenemos Ведь todo это esto. интересно. Прошлое, на O которое мы sea, смотрим из настоящего, el pasado, почему мы можем смотреть из el que настоящего? Просто потому, observamos что прошлое desde el рисуется, да? presente, В прошлом мы al можем pasado смотреть podemos только ver, через podemos совмещаемый observar закон, solamente который desde el находится в presente. настоящем, да, для нас. Y cuando lo Это vemos закон desde el континуитета presente, настоящего. para Таково Nabokov no es неизбежно. estático, Оно постоянно siempre меняется. cambia, se Прошлое mueve, el хаотично, pasado и siempre se мы mueve. всегда искать Cada новые vez точки desde el настоящего punto и del осмысляем вот это presente прошлое. volvemos a Тоже открывается нам reflexionar el заново. pasado, o То sea, есть el pasado логика nos размышлений, abre да, de привычной нам логикой и привычной нам diferentes ориентацией на maneras cada прошлое vez que становится настоящим. Ну reflexionamos вот мы sobre совершаем это nuestro действие, pasado и мы desde el понимаем, что вот presente. сейчас происходит то, что происходит сейчас, потому что мы совершили, да, то-то, то-то. Это вообще Y нормальная la концепция для reflexión es la мышления, concepción да, в bastante нашей жизни. Мы делаем то-то, то-то, habitual это para наш закон, nosotros, да, когда esta мы concepción de движемся, делаем reflexionar определенные sobre el движения, совершаем pasado. определенные действия, мы получим определенные последствия. Ну, на эту тему можно много говорить, да, там даже есть это в нашем как бы Incluso менталитете, там, esto России, что начнем hay en вместе, nuestra да, mentalidad можно, rusa. понимаете, да, тут начать сейчас на эту тему En долго los рассуждать, textos да, de но в Nabokov текстах es Набокова importante написано para так: nosotros, ничего этого pero нет, en los прошлое textos de неизбежно, Nabokov оно постоянно no, меняется, мы искать его todo надо только esto возвращаясь в no наше lo прошлое. encontramos. Мы Siempre видим что-то vemos новое, algo и мы nuevo en el размышляем над этим, pasado, да, o sea, no tenemos нам otra новый vez la ответ, да, lógica и habitual. Y lo más самое interesante интересное, что es que настоящее el вообще никак не presente совпадает с no историей. se define por Вот el это вот самое, pasado. наверное, для нас такое, да, сложный момент. Y И aquí ya nos мысли, ну и теперь acercamos приближаемся, наверное, al к такому tercer сейчас punto, уже третий пункт, я его назвала a lo главным. Я в esencial. анонсе к этой лекции написала, не знаю, попала ли это в финальную версию, что мы немножечко O исследователи sea, en el лингвистики, marco de la немножечко занимаемся conferencia nos психологами, convertiremos un poco но en los совсем чуть-чуть. lingüistas. Я надеюсь, что Espero никому не que будет скучно слушать nadie немножко esté научные вещи, aburrido. да? Вот мы приближаемся к самому главному. Si Как в художественном мире el повествование mundo динамично, artístico, да? la narración, Мы la приглашаем narrativa, se повествователя для mueve того, чтобы мы siempre. общаемся вокруг чтения текста, Esto возможности быть вот такой, ну, некой последней priva al инстанцией lector художественной позиции текста, да? de То есть мы ser понимаем, что обращаясь la к última лингвисту, мы находим instancia там повествователя, который нам рассказывает ну, то, что он en la хотел бы composición сказать, а artística повествователь del нам не сказал. texto. Мы слушаем O этого sea, повествователя, escuchamos al анализируем и для себя narrador, приходим к каким-то выводам. И вот есть reflexionamos вот эта вот y tenemos инстанция, да, algunas структуры повествования, conclusiones. которая
O sea, tenemos al narrador en el texto, У pero Набокова en los textos современность, de Nabokov потому что все el постоянно меняется, да. lector no tiene nada en que pueda Что происходит, почему это apoyarse. происходит, к чему O это sea, no ведет, tiene al да, narrador. и как вообще это все происходит. На самом Y деле el изучение вот estudio de этой вот esta figura del ситуации, narrador как-то, да, следуя из моих es muy изученных словах, importante y является comenzó ya hace пониманием текста muchísimo уже очень-очень tiempo. давно. Y para И nosotros en la Universidad Estatal de San Petersburgo, здесь такой el программной trabajo работой вот de в programa огромном поле es исследований el это trabajo работа de Виктора Víctor Виноградова, которая называется Vinogradov «Ситуация de дам». Это 1936, la análisis de работа, dama de picas. нисколько не потеряла ни актуальности, ничего. Это то вообще, с чего все Es начиналось, да, con lo que развитие comenzó todo цивилизационных esto. направлений в науке, да, в современной филологии началось вот Es с un этой работы trabajo de verdad Виктора súper Виноградова, да, importante в общем-то, работа вполне y no обозрительная es un достаточно, trabajo да, по enorme, объему. pero И esencial вот мы посмотрели para в эту todos los ситуацию, estudiantes, lingüistas да, это Пушкин, de la да, lengua это конец rusa. XX, не начало Es XX века, Pushkin, это es la Пушкин. primera Смотрите, о mitad del чем siglo говорит Виноградов. XIX. ¿Qué Пиковая dice дама Vinogradov? начинается с такой Que фразы. Да, la однажды dama de играли в карты, picas условно говоря, то есть comienza ну, con это una текст frase. рабочий, Una да, vez se современный. jugó a las Читатель cartas читает en casa книгу de и Narumov. читает, да, однажды играли в карты, условно говоря, здесь Y Набоков. como Как si будто todo все очень estará просто, все bien. прекрасно, обычная фраза, ну, все понятно, да, ну, может быть, только, не знаю, сегодняшним там, Oh, может быть, l- школьникам, допустим, нужно объяснить en какую-то фразу general todo está лингвистически, а в claro, принципе все понятно. Нет, pero ничего no не desde el понятно. punto de vista Если lingüístico, мы будем такими nada читателями, которые не está будут claro. задумываться, да, вот над этими вещами, то там, конечно, будет Si просто lo текст reflexionamos, entendemos mejor los первостепенной textos. литературы. ¿Quién, Кто quién, это quién играли? jugó? Да? Это, ну, Se глагол jugó играть, да, sin вот persona. этот глагол, ¿Quién а, jugó? стоит он в форме прошедшего времени множественного числа. En У нас в ruso, русском языке в прошедшем времени нет en лица. esta frase no Происходит процесс tenemos действия в persona. настоящем. Я играю, ты играешь, да, то есть глагол четко показывает нам, El verbo кто muestra это делает, bien да, например, quién я скажу hace тебе, Женя, algo, ну что ты там играешь, pero aquí может быть, плохо no видно, se да, я говорю, ну что entiende ты уже bien играешь quién традиционное lo произведение hace una фортепиано, vez то se понятно, jugó что a las cartas он en casa de обращается Narumov. к ты, да, а Si, если я por скажу ejemplo, я yo играю, digo то yo без я, juego, да, играю, что ты делаешь, да, вот todo el есть mundo фраза, entiende которая quién звучит так. juega. В прошедшее время у нас этого нет. Поэтому играли это кто? Это мы. Y Однажды вы en играли, да, это ruso немножечко, да, попробуем с se точки jugó, местоимения предложить. se Однажды вы играли, relaciona однажды мы mediante играли. Кто это делал? algo como Мы из nosotros этого текста, jugamos да, мы o не узнаем, ellos да, кто это делал. jugaron, no se Ну, sabe хорошо, quién а jugó. почему Y en это español важно, tampoco да? se jugó a las cartas. А, ¿Por qué es а, importante? Это важно, потому что Es importante porque si если empezamos a entender что у нас с вами quién получится? jugó, Если si вы por играли ejemplo o вы, jugamos итак, это nosotros, тот самый повествователь, entonces которому el мы narrador рассчитываем, pertenece al mundo что он идет artístico к del тексту. Он texto. играет вместе, да, с Нарумовым, вот O sea, с этой también историей, которая происходит, juega он a играет las вместе с ними за cartas. столом. Да? Si Если ellos это они, то jugaron, тогда кто это entonces, повествователь? ¿dónde У него está el есть narrador? описание, да, тогда кто ты? ¿El Ты narrador в está русском con понимании, да, estas или это personas que третье, jugaron o no? классическое, да, вот правильное слово, третьеличное повествование, когда повествователь не принадлежит миру текста, он описывает это как третье лицо. Si Если это vosotros вы, jugasteis кто такие вы, кто такие o мы, это ustedes человек, jugaron, который это говорит. entonces, И вот в связи вот ¿a когда qué мы mundo говорим pertenece о el игре, в narrador? связи вот с ¿Al этой mundo формой глагола, artístico да, o a почему я qué? сказала, что мы немножечко все станем филологами лингвистами, потому что мы обратим внимание на форму глагола, да, в связи вот с этой вот En фразой cuanto a esta Виноградов frase, хотел поднять Vinogradov смысл, да, вот introduce смысл, да, и la анонсировать. Это figura del однозначное понятие, мы autor. можем его Este использовать término отдельно, но не упомянуть es его здесь el просто término нельзя. muy importante. En Сын 2003, Божий, Elena имеется в Viktorovna виду, Padocheva Елена Викторовна Падучева говорит dice о том, что que в en тексте el есть texto определенный образ hay читателя. И вот этот figura образ de читателя это lector. такой посредник La между figura нами, del да, lector es mediador гипотетическими entre читателями el и lector real y текстом. el texto. То есть вот в таком вот нелогичном, да,
O sea, según en el texto no lógico o incluso que es ilógico de texto de Nabokov. непонятно, кто с нами вот здесь как бы беседует. Вот этому O sea, читателю el очень lector нужно вступить в диалог necesita с entablar el автором, diálogo con el autor y con los protagonistas, con los personajes del texto. O sea, el texto que se construye de esta manera necesita, el texto necesita que el lector sea activa, o sea, participe en la comunicación artística para que el texto se realice. читает пиковую даму, то становится понятно, кто играли, да, ну, мы сейчас не будем этого делать, но тем не менее. Но это возможно только тогда, когда читатель вот подключается, да, к этой беседе. Это Es достаточно una сложная, comunicación усложненная complicada коммуникация, усложненная она по отношению к en той comparación коммуникации, con la которой мы с вами привыкли. Ну, вообще comunicación a обычно la говорят, que да, вот estamos бывает вот так коммуникация, acostumbrados. да, бывает вот непосредственно схемка коммуникации, да, есть отправитель, сообщение, Hay да, такая простая картинка. remitente y И receptor обратная коммуникация, когда мы видим en el получение marco de сообщения, la то есть, да, и comunicación. опосредованная. Вот сейчас у нас с вами опосредованная коммуникация, хотя вы меня видите и слышите, но мы общаемся с помощью, да, Y определенных la сигналов. Так вот, comunicación ручная коммуникация по artística, отношению вот к en непосредственно cuanto a la comunicación directo o аудитории, да, indirecto, es más то есть complicada. и сообщение, да, здесь выступает не просто слова, которые кто-то говорит друг другу, а выступает целый текст, и Y el автор autor no зависит от está читателя. con el lector, Физически и во времени, и в no пространстве, comunica да, con то есть мы не nosotros получаем все. directamente. Мы как бы берем это сообщение уже вот, да, когда оно готово, Tomamos да, мы este его mensaje встретили, cuando только ya потом, este да, mensaje está что listo. Por будет eso дальше. esta Поэтому это здесь comunicación усложненная es коммуникация. Но, тем не менее, к этой усложненной complicada. коммуникации читателю очень нужно Y el подключиться lector для того, чтобы necesita состоялся текст. Да? entrar en И esta это вот comunicación я para entender. цитату, да, тоже Бориса A Виссарионовича ver, Грина привожу, например, dice, приглашая Nabokov читателя в тотальное invita al воспоминание. lector А al читатель recuerdo должен total y el перед lector процесс воспоминания debe пережить все saber события comparar произведения, con el вспомнить, что autor el происходило раньше. proceso de То есть recuerdo, вот это то, vivir todos о los чем мы говорим. То есть acontecimientos de las читатель как бы obras al способен recordar войти вот в qué такую pasaba диалогию, más да, temprano. и O sea, el увидеть, lector что это тотальное necesita воспоминание, entrar которое возникает completamente, только после entender художественной en деятельности entender este mundo de las obras de Nabokov. тоже. Resulta Да, que получается, nuestra нам с вами, experiencia читателям, который lectoral, сформирован que в se литературе determina por la произведении literatura литературы de XIX века, да, siglo здесь XIX, абсолютно donde hay повествовательное y la лидерство posición del и явная autor авторская y позиция, оно нам здесь никак не los помогает. Никак. protagonistas Это нас y очень хорошо el изучает lector y el narrador, истории, etcétera. не Esta помогает. experiencia no nos ayuda. И вот такую вот особую организацию повествования Eh, изучал как раз Владимир Яковлевич Димарский, Dimarsky, который построил lingüista muy художественный язык. Он говорит о том, что то, к чему мы привыкли famoso, вот в институте dice 19 века que в классической школе, это el хронологическая modelo модель нарратива. clásico Да? Ну, вот de la там шаблон. narración Ну, давайте вспомним es тоже el историю героев modelo нашего времени. То есть al que estamos ya acostumbrados, повествование, es el modelo que сюжетная pertenece al история siglo авторов, XIX. Лермонтов, да, Por включая ejemplo, несколько el повествователей, héroe de nuestro которые tiempo, повествуют Lermontov, параллельно сказания, introduce да, вот diferentes тоже narradores разные para повествователи с que разными ценностями, с cuenten жизненными de установками nuestro personaje, de nuestro описывают вот этого protagonista, героя в разных ситуациях. Для чего это делается? Для того, para чтобы que lo получить hace объективную Lermontov, картину para героя, его adquirir истории. Тут все un согласятся, modelo да, мы в этом típico жанре del héroe специалисты, да, de nuestro некий tiempo, de герой aquel должен назвать tiempo. именем героя, герой нашего времени без имени, да, потому что это не герой, это не отдельный человек, а это некий такой образ, да. Y aquí todo está И тут claro как бы para вот все время nosotros en то есть este modelo текст clásico de la narración. например, O, por говорите ejemplo, про Ana Karenina. Толстого, да, там, про Анну Todo está Каренину. Здесь claro. все понятно. ¿Qué Вот quiere автор здесь decir прописал autor? четко все ¿Qué риски. ideas quiere Если transmitir el читатель, да, autor понимает, что это все детерминировано con estas ideas христианскими, да, cristianas? Todo está автором, claro. O sea, соответственно, pero en текстом, los textos здесь de ничего этого нет. Nabokov Здесь вот nada está обращение claro. в Nuestra текст, experiencia обращение в no nos информацию ayuda. просто здесь ничего этого Esta нет. Это organización de la narración, организация повествования. Demarsky Она la называется llama модернистская модель нарратива. el modelo Если вы сейчас modernista de la познакомились с текстом, narrativa. однажды играли в карты у конногвардейца Нарумова,
долгое Y время otro очень fragmento del незаметно texto de сели, ужинали Pushkin, в 5 de часов Dama de утра. Пока Picas. остались выигрыши, ели с большим аппетитом, проще в рассеянности сидели перед пустыми своими приборами, но шампанское явилось, Una vez возбуждение se оживилось, и jugó a las все cartas en уже casa de разбежались. Narumov. Вот смотрите, La играли, noche да, pasó вроде бы sin обсуждали какое-то решение, notarlo. уже выяснили, и вдруг дальше долгая зимняя ночь прошла незаметно. Ну, если даже принять, что La долгая зимняя noche ночь для larga россиян, допустим, это нормально, de не invierno какое-то личное восприятие, а это просто правда, да, сейчас у нас уже наступает такое темное время, то pasó прошла незаметно, вот эта sin характеристика ah, незаметно, она должна кому-то принадлежать. notar, Кто-то sin que тоже так это los подавал эту personajes ситуацию. Для lo кого-то эта ночь notaban. прошла незаметно. А где этот кто-то? O Вот sea, здесь ¿y вот para непонятно. quién И дальше как бы no, поддерживается, если так можно сказать, s- вот eh, пирамида, да, que no существования в notó компании. Сели, ужинали, que la никто noche не había заходил в дверь, pasado? да. А, те, O кто sea, отходил, otra старались vez, как-то como si alguien переключиться, те, кто notara el был в этом процессе, proceso, да, pero al они mismo все приняли tiempo прямое участие. Опять, кто todos это все? Они тоже participaran повествователи en el своей линии, да? proceso de Так вот, jugar a las при вот этом cartas. переходе от классической, привычной нам O модели sea, игры, да, este proceso повествования de нарратива к модернизму вот paso этой вот модели de un modelo производительности, clásico a otro modelo конечно, нужно modernista, рассматривать в hay масштабе темы, да, cambios но для Набокова такой para, сдвиг, вернула слайд, потому что вижу, что у меня para прописано на Nabokov. этом слайде, Estos да, cambios такой es сдвиг– la это ausencia отсутствие de четкой логики, да, вот этой localización o de ubicación del autor. месте, ¿Dónde да, está el где autor? находится автор, да, вот это Es el такой у нас cambio clave ключевой сдвиг de los textos de в текстах Nabokov. Набокова. El Что lector no не понимает, entiende где dónde находится está el автор autor. в тексте, ¿Quién то, о чем он dice, говорит. Мы не quién можем nos его dice избрать, мы algo, просто ставим etcétera? цель. И добавляя Y еще особенно otro rasgo сильно característico набоковскую del mundo такую artístico de Nabokov память, es которая la определяет memoria его que define повествование, la estructura de только снова, la ничего не trama. определяет, да, только запутывает. Resulta que Вот todas это las вот referencias en el texto no очень tienen сильно ninguna двигает к estabilidad, стабильности. ni Ни tiempos, ni la регулярная referencia традиция, ни temporal, пространственная, ni la ни referencia абсолютная. А de дальше, когда lugar, мы видим какую-то оценку, вот как ni de Борисович в evaluación. моменте, да, в начале «Пиковой дамы», ночь прошла ¿Quién незаметно. Кто это caracteriza говорит? Кто вкладывает la вклад noche, в por то, что ejemplo, en el fragmento que ночь acabamos de прошла столь ver? незаметно? Кто это сделал? Да, повторю еще раз, что на самом деле долгая тоже, в O принципе, sea, por ejemplo, несомненно позитивной характеристикой, да, durante тоже mucho говорит. tiempo esta То есть característica никаких резких también оценок как раз нет. puede ser То есть no tan кто это clara. вкладывает, ничего не понятно. Ну и теперь давайте Pasamos a los посмотрим уже textos на de текст Nabokov. Набокова, да, Era el уже relato, по чуть-чуть раскладываемся. era el relato Primavera en Fialta, Подборку, это как y все así llama la colección completa de los relatos de встречали, да, Nabokov. название рассказа, который дает название сборнику. Вообще этот рассказ, он играет Este relato es muy очень важную importante роль en во la всем colección de сборнике. estos relatos. Здесь вот посмотрите, у меня есть Aquí вот tenemos табличка, tres да, puntos здесь я убрала porque фрагменты текста, eliminé algunos начиная от fragmentos середины, del да. texto. Вот с чего начинается повествование. Весна в Фиальте, облачно и Con скучно. que Ветра нет, воздух empieza гарью, la ветки narración. La мокрые, primavera en красиво Fialde es оторвана, nubosa y да, хмурое pesada, настроение, todo está снежок идет. húmedo, los troncos И moteados de в los этом стихотворении, plátanos, раскрываясь как бы los дальше по arbustos структуре, de enebro, las сразу выделяется verjas, el ситуация. Ладно, мы с asfalto отрывками или двинусь местами, y но я сказала, что текст там дальше продолжается. el aire es Что cálido y здесь sin то, viento, как con un débil sabor a лучшее humo. El mar, su sal, ahogada por la lluvia, no es tanto gris sin glauco, con olas demasiado perezosas para romper en espuma, etc. O sea, ¿quién está aburrido? ¿Quién ve la primavera en Fialta? No hay referencia de evaluación, referencia evaluativa. En este fragmento incluso tenemos el verbo en la primera persona. O sea, estoy abriéndose como un ojo. Pero suena muy raro. En uno de estos días estoy abriéndome como un ojo en el centro de la ciudad. Es algo raro y absorbiéndolo todo. O sea, resulta que yo absorbo esto todo. O sea, resulta que este narrador no es tan habitual. Todo pasa como si fuera un sueño.
nos parece como si observáramos todo действительно описывается какой-то то ли сон, то ли что-то, y да. nada al mismo Ну, tiempo. что здесь можно сказать? Во-первых, да, тут еще один такой момент. Pero Не надо забывать, что el narrador читатель это también человек, es который la получил figura que информацию, fue creada por да, el и читатель autor, этот especialmente какой-то этап para специально que для того, чтобы получить funcionara, определенный опыт, funcione de algún информацию и так modo далее про героя en нашей el истории. texto. Для чего там O sea, несколько por разных ejemplo, понятий, cuando да, которые hay рассказывают diferentes о narradores que герое, hablan да, del действительно, protagonista, это нужно. es para Здесь у нас mostrar la нарратор figura del protagonista. Y получает, aquí, ¿qué tenemos? получает все Aquí права, el вообще narrador все права tiene героя todos как los персонажа. derechos de la primera Он может persona. рассказывать о том, где он как-то Lo раскрывается, puede раскрывается, contar да, todo que quiere, читателю. Но при этом pero al mismo tiempo, читатель para el тоже как будто lector бы получается некий no hay куратор ninguna текста, да, esfera en который el вникает, texto расширяет текст. donde el Ничего не lector закрыто от no читателя. Мы полностью entre. туда O погружаемся sea, и el lector оказываемся в está этом, да, también por в todas каком-то сне, partes, да, в каких-то como el размышлениях, narrador. которые непонятно с чего начинаются и чем Es el заканчиваются. momento muy И это, кстати, очень importante, важный момент именно в связи с especialmente рассказом para el «Весна в relato Фиальте». Primavera in Сейчас я вам Fialta. переключу слайд, да. Вот смотрите, здесь у меня, там у меня были Y многоточие, да, а здесь aquí я tenemos оставила todo el texto записочку, del где это все principio del описано. relato. Смотрите, El действительно, relato начинается comienza все con la вот «Весна в Фиальте» descripción, облачно и скучна, все мокро, и дальше идет описание, que да, la primavera en Fialta что es вообще nubosa y происходит, pesada, каких там etc. орангутанов, O какие sea, там es la говорят и так далее. descripción То есть вот bastante все larga, такое, смотрите, какое длинное предложение, оно заканчивается вот здесь, una где oración muy larga. El aire es говорит, cálido y что sin теплое viento, con растает, un опять débil sabor a повторение humo. El mar, непонятное, su sal объяснение уже ahogada para la рассказывает, lluvia, no es да, tanto gris sino отдохнувшее glauco, con листья olas demasiado повторяют. perezosas То para есть romper как en будто вот espuma, como описывает, si да, alguien историю в неком коротком describiera la primavera en описе Fialta y идеальном, ya. да. Pero ¿qué pasa Хорошо. después? Что дальше происходит? Именно в один из таких уже Después, самых классных, вот о чем мы с en вами сказали, estos когда días, все, era un día и опять así, появляется cuando знаменитое me ругательство. Я abro это como прям un ojo, в его названии мне слышится me цитата gusta esta «раствориться в ciudad. травах» и так далее, да. Потому ли, что сонная весна особенно умащивает душу, не знаю, но как бы я был рад очнуться в нем и вот шлепать вверх навстречу ручьям без шапки, с мокрой головой, в макинтоше, надетом прямо на рубашку. ¿Y А это кто? Только что нам кто-то описывал, как выглядит весна в Фиальте. Мы как будто бы quién идем, describe да, todo лето, нет, esto? воздух теплый. Так вообще, что ты стоишь на улице, чувствуешь, да, что нет ветра, воздух Pero даже de запахом не слышен, repente, гарью, отдает гарью. Значит, тот, кто нам об этом рассказывает, de находится сейчас repente в Фиальте. Расскажите нам sentimos об этом. lo que Потому что siente нам el интересно, narrador, и pero al кажется, mismo что как tiempo бы я был el рад narrador очнуться, значит, dice тот, кто нам это говорит, он сейчас que там. А где он? estaría contento de Как будто бы здесь, в despertarse en Фиальте. Fialta, pero Но y не там. resulta al fin y То al есть с cabo чего-то все с другого que началось. el Это narrador no история está en другая, да, Fialta. которую мы прочитали. А дело Es все в que la том, trama что del сюжет, relato да, рассказа «Весна se в Фиальте» устроен construye по принципу en principio аккумулятивного de cuento de повествования. Знаете, hadas как вот сказка бабка. Детка acumulativa, за репку, потом бабка за детку, детка за репку, потом como por ejemplo el сказка. cuento de hadas La То есть как бы все Repka время en накапливается, да, повторяется ruso. какая-то часть, и все время еще накапливается что-то. Вот так же O построен sea, и вот рассказ «Весна в Фиальте», не хочу говорить здесь слово los «сюжет», да, acontecimientos события как бы нанизываются van одно на другое, desarrollándose стоящее. del И каждый pasado раз вот это al новое presente настоящее, y оно cada происходящее по vez отношению к более позднему событию. Вот так вот строится сюжет, да? como si То есть как будто мы начинаем comenzáramos с прошлого, desde значит, el мы находимся в настоящем, pasado, это pero настоящее через como некоторые интонации, потом con el будущее, presente, тоже pero настоящее, да, después и так далее, resulta по que este версиям presente нанизывается. ya И так se происходит, convierte en да, el до тех пор, pasado. пока Y hasta que la не trama достигает вот уже этот сюжет именно, да, в своем развитии viene al punto актуального actual воспроизведения del события настоящего. presente, Откуда началось de магия donde движения воспоминания. comienza el Это все movimiento воспоминания, да. recuerdo. Ну вот на этом слайде, да, Otro я fragmento как бы из de этого este рассказа поняла relato, четко. Я приехал ночным экспрессом, да, yo и había настроение llegado бодрится. То есть en есть некий el вот этот Caparavela как бы Express. только где мы не понимаем, потому что вроде
y Оказывается, что había dejado a mi mujer y a los niños en но casa сейчас я вам уже сказала о том, что y это так не resulta является que ya tiene дискриминацией, да. mujer y Дело в том, niños. что мы всегда Siempre tenemos punto de наша referencia. базовая точка отсчета. Мы все Yo отсчитываем на aquí одной точке, ahora. она называется «Я здесь сейчас». Ну вот Nuestra сегодня наша conferencia лекция, да, la будет tenemos посвящена el 17 de octubre de если вы еще опоздали, 2024 мы y сертифицируем, что это mañana действительно точка тendremos отсчета 24 el часа. И вот для 18 нас с de вами в octubre. актуальный момент это точка O отсчета. sea, es Так же, punto как и я, вы, de да, referencia точка actual. отсчета я или я, мы, или я, O por мы, да, ejemplo, a la izquierda, a la слева, derecha. справа, да, или туда, там, Es сюда, como un где punto de да, referencia, pero aquí no lo точка tenemos. отсчета. Но No здесь я podemos действительно entender quién es я, este мы не yo. можем понять, где он находится, да, точка отсчета теряется. И вот теперь смотрите, куда ¿Y a приводит dónde va este определение, recuerdo? да, воспоминания. Viene Это al в momento визуальном actual аспекте, да. mediante la Вот видите, descripción, это вот описание, donde да, se то есть transmite lo появляется информация, observado. наблюдаемая в рассказе, потом некий Después раскрывается опис, да, aparece вот la это primera место, это persona, лицо, я que иду, yo vení a esta приехала в ciudad, такой-то городок. И вдруг, да, мы видим, что герой находится где? Герой pero al сначала fin y al в cabo сознании resulta que героя el находится в protagonista ya Фиалте. está en Он la стоит на estación вокзале de в tren Милан de с Milán, газетой, из которой узнал, что желтый автомобиль, виденный мной под платанами, потерпел за Фиальтой que крушение, влетев на полпути в resulta вагон бродячего цирка. Да, то есть вот это толчком к воспоминанию, да, которое описывается в рассказе, послужило то, что герой, стоя на que вокзале в Милане, ya видит по el, зеркалу, да, можно второй путь, protagonista que está en la расширение, да, estación en Milano читает в этой con un газете о том, periódico что recién comprado женщина, да, que в le которую он влюблен, ее зовут Нина, погибла, да, что его возлюбленная погибла. con los Да, plátanos и había несмотря на sufrido un свою accidente al женщину salir оказалась de убита. Fialta. И вот это печальное O известие sea, подтолкнуло все al те fin y al cabo воспоминания, знаете, resulta que esta noticia которые да, мы видим в triste рассказе. Мы en узнаем об этом el герое, да, periódico это que lee очень el конкретно protagonista en la описано, да, estación en что Milano стоял на вокзале. И provoca посмотрите, todos действительно, los да, воспоминаниях recuerdos было настоящее. sobre Фиальта Fialta que да, nos cuenta это, el оказывается, это protagonista, o настоящее sea, место el происшествия narrador, находится в Фиалте, он imaginado описывает нам то, что por el Виолетта autor. весной и Nos рассказывает, cuenta как que убит этот городок, да. ama То есть, esta ciudad. смотрите, еще No не было, tenemos да, ningunos puntos de referencia, словесница. Не я здесь ni сейчас, yo не aquí да, ahora, никто ni не может referencias следовать этому, temporales, ni ничего. Вообще нам referencias помогает вот читательный evaluativas. рассказ, да. Resulta que Смотрите, todo el что texto весь текст es la в creación, es la параллельной misma creación тексте, del texto, да, es вот la смотрите, то, creación что como дальше. tal Мы del видим вот этот texto. поток ¿A воспоминаний. dónde van? Куда они ¿Cómo ведут? resultan? Как они получились? Но мы узнаем только то, с чего они начались, да, Entendemos с que этого comienzan вокзала. desde la Конец estación de действия. trenes en Да, то есть Milano, в тот момент, когда cuando события el настоящее pasado сталкиваются с se этим choca con прошлым el воспоминанием presente. героя, да, En este начинается momento вот эта comienza точка el отсчета, punto de referencia dentro de начинается, la да. realidad artística, Но pero hasta повторяется, este конечно, нам punto очень понравилось. necesitamos Представьте, да, то есть leer. вот этот глаз, это No al такой свой глаз principio del опыта, texto глаз tenemos este punto de читателя, да, это referencia, какой-то глаз, что ли, este внутреннего ojo que зрения, se да, abre который de, закрылся, de когда una visión произошло все это в interna. буквальном настоящем Todo времени, да, desapareció. все исчезло, вот я здесь подчеркнула, да, все растворилось в нем, все O sea, исчезло, todo да, вот это desaparecía y yo воспоминание, да, estaba и ya en герой la как бы, estación de да, trenes en Milano. воспоминание O закончилось, sea, открылось volvió a la что-то realidad параллельное, y и todo lo que мы, habíamos читатель, leído все это исчезло, что мы desapareció. читали до Pero этого, мы nosotros подчеркнули и читаем leemos с el libro мыслью, да, desde el мы сразу principio, как-то читаем no сначала entendemos с desde, мыслью, no да, empezamos продолжаем desde el читать, punto de да, то есть referencia. вот O для sea, чего esto, именно para читатель, да, esto для того, чтобы necesitamos держать вот el этот llamado образ вот lector этого звучания, activo. да, образ La читателя figura как del некого lector потока, что он necesita должен подключиться к этим conectarse ощущениям с автором, a и las эти ideas ощущения del будут autor, a la воспринимать trama del autor, que аналогично se по струнке, construye да, no de modo и lógico, sino стоит держать, ilógico, опять же, в своей памяти, да, hasta до que того el мыслеля, autor который даст нам da эту algún точечку punto de отсчета, referencia. да. Если кому-то вот стало Yo интересно, если вот мы aconsejo поговорили о рассказе el «Весна», relato El то я могу Círculo порекомендовать прочитать рассказ de la «Весна» misma Элизабет Бенбовик, colección, да, «Весна в Фиалте». Primavera en Очень советую Fialta. сейчас его читать. Es Там interesante que en дело в том, что в этом рассказе el relato наша кольцевая tiene экспозиция, la она composición circular, называется «Круг». И вот это как бы точка начала el и modelo конца circular de la и construcción del конце как texto. бы круг является моментом, так
толчком, да, к развитию действий в es рассказе punto и de определенных referencia отношений. Ну, то есть у para этого нет ни начала, ни конца. Но как бы el условно desarrollo de la средние trama en el relato, примерно pero начинают sin зарисоваться, да, чертить вот principio y sin скобки, где fin. все-таки мы можем, как бы, когда до половины дойдем, тут у нас еще как бы En пункт algún между momento местами, tenemos потому что это algún еще punto какая-то de вынуждена referencia связь, да. И y la fuente del recuerdo en единственное, вот este это вот relato, напоминание в el рассказе, да, contenido и concentrado, содержание концентрированное, fue это тоже el самое mismo ключевое. И acontecimiento. посмотрите, какую здесь опору нам дает автор. Здесь Aquí видите para слова, да, nosotros, вводные слова, которые показывают логику рассуждений. el И autor вторым, nos вернее, сыграла apoya роль como a los просто lectores con Россия los временно, как бы, conectores. потому что это уже объяснили тогда, En primer lugar, это, во-вторых, и в-третьих, я здесь не выделила, да, но тем не менее, y временные границы для языка в en некоторых, да, segundo периодах, которые lugar, вы este знаете, нельзя conector использовать encontramos столицу в иностранных en языках. la página А во-вторых, 32 потому что y en здесь primer говорится lugar, о este языках conector тоже lo языковых, tenemos en la página ситуативных. 47. O sea, То есть, опять же, еще antes de одно todo исследование, и leemos во-вторых, и в-третьих, и en только segundo потом мы lugar y en tercer понимаем lugar y русский solo язык, да, и después, вот рекомендую ya всем casi en обязательно, fin, да, en primer lugar. прочитать. Какая здесь идея, Y да, la вот idea es в таком que рассказе, el когда мы говорим о círculo цивилизациях, se что cierra, органы памяти это наши pero las leyes de nuestra цивилизационные. Вы memoria сказали, что там нет lo ничего niegan. определенного. O sea, Постоянно todo у нас cambia, меняется podemos методология, volver да, a с nuestro которой pasado. El применялись pasado традиционно, puede меняется нам подход, да, abrirnos тоже de меняется. otros И modos вспоминайте только diferentes. этой необычной логики, да, логики сна, да, там нет никаких No причинно-следственных hay ninguna связей, это relaciones времени causa-efecto. и прошлое, El настоящее, pasado y они el все presente одновременно, как в pueden рассказе «Весна в Фиале», да, как existir будто одновременно он в simultáneamente. вокзале в Милане и одновременно же с этим он находится в Фиальте El в círculo Греции, no и tiene тоже principio ni одновременно fin. нет начала и конца, да, и Y здесь la то же idea самое. aquí es también Еще один este. рассказ, Y о otro котором сейчас relato поговорим, это рассказ «Тяжелый дым». es Это такой el можно сказать, relato даже еще более сложный El рассказ, чем вот humo «Весна в Фиальте», да, но все-таки сейчас вот мы поэтому про него так подробно del поговорим, círculo потому no что he более-менее hablado все понятно, mucho. идея круга, да. В этом рассказе мы En видим este практически relato одна podemos и та же ситуация ver cómo la описывается с escribe de разных diferentes точек puntos зрения de автора. vista simultáneamente. Ну, знаете, вот иногда говорят, что такое как бы A представление veces такой ситуации dicen можно que la сравнить imaginación de с esta сжиманием situación se камеры, puede да, то есть когда compararla камера con идет el и rodaje de все la сковано, и cámara. сзади у нас O sea, оказывается фон lo que размыто, está muy claro y но lo это que está al одновременно fondo создает que ощущение, что на no первом плане se оказывается ve свет, да, bien. то есть O оно на заднем sea, плане, но на está en фоне el fondo, pero присутствует тем, no что se ve сзади bien, этим pero является, да. está en el Вот, fondo. да, небольшой фрагмент рассказа. Из глубины соседней гостиной, Es отделенной от его separado de su комнаты habitación por раздвижными unas дверьми, puertas мальчишка correderas, смотрит a вперед, través de как cuyos сквозь cristales скобки, да, меняется esmerilados цвет lucía стекол, становится amarillenta la просматривается lámpara какой-то del еще фрагмент, techo. да. Мы его сейчас как бы пропускаем, да, и читаем только то, что вокруг этих скобок. Из глубины соседней гостиной, отделенной от его комнаты раздвижными дверьми, слышался по временам невнятный малословный разговор. En la Что мы puerta тут para можем impedir сказать? la Да, natural есть tendencia некое de sus он, ojos да, то есть есть некий он, значит, есть какой-то a повествовательный irse герой, abriendo который despacio una разговаривает вообще sucesión de по pequeñas основному он. И sacudidas. дальше Y слышится. en Слышится una это значит, habitación se значит, oía alguna он voz. находится ¿Quién вместе oía esta voz? с неким героем в его комнате, ¿Se oye но solamente повествователь el присутствует как protagonista герой. Но o если el отключить narrador героя, то получается, что повествователь в этот момент уходит. То есть oye пока мы читали, ну да, esta немножко сейчас, voz? может быть, кому-то будет смешно, но пока мы читали вот это Mientras в скобках, leemos вот este он entre уходит и paréntesis, сказал, слушай, el продолжай. narrador И дальше продолжает герой, да, se va por вместе algún слышится, да, momento. или по временам O невнятный sea, малословный разговор. esta Очень conversación малословный, de очень que se короткий, habla en el когда relato двери там no se oye закрываются, bien. как они закрываются, там стулом их подпирают, да, чтобы они не распахивались, что-то, видимо, не то да, с замком или что-то в Otra этом vez, роде, ¿qué да. pasa? То есть, опять же, Como si есть, tuviéramos alguna есть figura. какая-то фигура, ¿Qué hace автор, esta который что figura? делает, да? Это повествователь или ¿Es это narrador o no повествующий? es narrador? А если мы почитаем то, что в скобках, сквозь слепое, зыбкое стекло которых, вот этих вот Y раздвижных si дверей, leemos entre заметно las сыпет paréntesis, багровый желтый блеск ah, радужной лампы,
a través de cuyos cristales esmerilados lucía amarillenta la lámpara del techo. O sea, alguien ve esta lámpara, mientras que desde más abajo se transparentaba como en aguas profundas el respaldo oscuro y difuso de una silla apoyada en la puerta para impedir la natural tendencia de sus hojas. как все устроено, да, что нужно подпирать двери, иначе они будут разъезжаться, да. O То есть sea, как будто бы это podemos он, decir но этот он получает que возможность говорить, как я вам уже сказала, да. Нет никаких специальных зон, esta да, persona то есть que lo он dice просто, пожалуйста, начинает говорить, conoce esta tendencia de las да, и hojas a слышит, что вот irse кто-то в соседней abriendo. комнате, и вот O sea, прямо ¿vive вот en вам рассказывает, esta да. casa o no? ¿Quién Да, es? дальше, да, мы не будем такой, да, большой фрагмент читать, да, но если мы посмотрим на этот текст, да, то дальше начинается Y повествование такое, да, adelante, si seguimos, entonces tenemos el fragmento. Y de la misma forma en que la luminosidad del agua y cada uno de sus movimientos atraviesan el cuerpo de la medusa, así también todo aquello atravesaba su más íntimo ser y aquella sensación герой, он лежит на кушетке, transfigurada en algo его parecido a la visión относят через interna. тень, да, то есть Mientras мы yaciendo en el теоретически sofá видим se sintió какой-то сон, да, в котором он transportada находится. por Но la что он corriente de видел в sombras. O качестве sea, дверей желтый свет, es да, como вот si та esta сцена, persona que где он veía la видит luz, свет, да, que ha это visto la luz no hace иллюстрация, mucho да, того, tiempo, вот я вам рассказываю как будто бы, ya да, на самом деле происходит в ve рассказе, но я знаю, почему algún заканчивается sueño, como si se hundiera en algún когда sueño. заканчивается этот абзац Ya es многоточием, como да, совершенно точно, surrealismo. и начинается новая Y сцена. То есть он después, находился лежа y мумией de в repente темноте, se что le означает, ocurrió что mientras se сестра reclinaba может como быть una momia en la все oscuridad que действительно todo верно, что aquello он era всего лишь bastante raro. Su снится. hermana Он как будто бы podía pensar пытается que no вспомнить estaba en какие-то casa свои o que la estaba жизни, и вдруг espiando. ему приходит в O голову, он sea, понимает, что его сестра, которая, например, está находится en с un закрытыми sofá запертыми стулом, да, y дверьми, она может решить, что de ей нужно repente el почувствовать себя, может protagonista быть, так, как она piensa, себя с сестрой piensa чувствовала de в этом su же моменте. hermana, Да, он спохватился que лежа мумии в темноте, ella продолжает puede рассказчик, pensar que no это está en ситуация, да, casa. O которая sea, говорит читателю, что вот он no вдруг, sabemos да, por qué, спохватился, хотя как бы pero спохватиться, конечно, неоднозначно, потому что la повествователь не говорит, hermana что no вот tiene que сестра pensar que él находится, está en а casa. после двоеточия сестра может быть думает, что ¿Y он здесь. quién lo Кто это piensa? предполагает, может быть? El narrador Повествователь tiene должен que знать, это ли saber сестра, qué piensa и он думает, la что он hermana. верно или не думает. Да, то есть опять у нас как будто Y бы, por я eso вам могу podemos decir говорить que абсолютно aquí como si volviera четко a мысль, decir да, el он mismo проснулся, он protagonista, может как-то пошуметь или там сестре сказать, что привет, я дома, да, pero no es el narrador но это не que повествователь. Повествователь не может предполагать, propone да, esta idea. что значит, да, вы предполагаете, что El это narrador сестра, no но puede так. suponer. Вот такой вот, да, фрагмент. Ну и завершая Y уже выступление, да, о terminando рассказах Набокова и la вообще о conferencia Набокове, sobre да, los я бы relatos хотела de сейчас обратить Nabokov, внимание, yo что он quisiera написан, mostraros este очень esquema. интересно, да, Es действительно, bastante когда primitivo, очень давно, когда я еще изучала pero hace философию bastante mucho для tiempo. диссертации, и потом чуть позже вот под руководством моего научного руководителя, я тогда слушала Александра Yo Косова, Владимировича Аверина очень много, и очень много con читала, mi и с научной руководительницей профессором tutora, Акимовой Галиной Николаевной думали, вот как profesora написать. Akimova, doctora Мы как бы Akimova, проводили знакомство pensábamos вот такое cómo повествование, оно будет рассказывать necesitábamos presentar mi ну, tesis много сложных y el material и dentro интересных de mi особенностей, как будто trabajo. действительно, да, Y сложный слой de verdad hay como si информационно-контекстуальных tuviéramos capas. воспоминаний, да, еще какие-то слои, как будто действительно. Но Y al principio правильные pensábamos тексты en capas, конца 20-го, начала 21 pero века, более поздние después тексты, yo я пришла к выводу, entendí что это не que скорее no son все, что capas, становится sino que la основой, да, narración то есть вот se hace вот más эти вот моменты, voluminosa. о которых мы сегодня говорили, как бы как в классической модели Tenemos нарратива, alguna есть какая-то línea, линия, и она, ну, такая линейная, lineal, suena длинная, un да, poco raro, pero линейная vale. повествовательность. Если мы следим за развитием какой-то линии сюжета или Si следим за каким-то героем, то как
observamos a algún protagonista como si no pasara nada alrededor de esta narración lineal. Y aquí no, aquí la narración se hace más voluminosa, o sea, el lector tiene que tener todo este volumen. именно вот такой объем. Но такую вот Este схему, да, esquema quisiera presentarlo, можно o представить sea, себе. el lector es Вот в también результате вот эта вот часть participante del mundo artístico del texto. Después el происходит, да. autor Потом идет автор, безусловно, потому что автор хозяин, да, вот этого всего. А дальше у нас есть вот, ну, вот y этот вот después мотор, tenemos очень como важный el мотор, volumen какое-то y los общее recuerdos. сознание, которые вот как да, весне в Фиальте Entendemos que es он происходит el весной, presente, уходит después в настоящее no es время, el потом presente, es el оказывается в pasado, son будущем, или recuerdos. как в круге, да, когда O, сначала por все ejemplo, этим, потом al потом. principio en tercer lugar, solo después Совсем, может быть, да, en символично, primer это на lugar. самом деле это O все sea, объем, то есть вот la как вы narración говорили, да, что es события очень voluminosa объемные, y поэтому por нам eso сложно tenemos сделать dificultades так, porque чтобы все estamos это acostumbrados анимировать, да. a la То trama есть lineal. получается, вот как сейчас, да, мы с вами Por смотрели ejemplo, на en este рассказываемый фильм, да, último где relato que hemos главный герой visto, куда-то уносит, solo en la воображение, última он oración возвращается в vuelve какую-то реальность, a ну, los фактически acontecimientos жизненную. que pasan alrededor de Сестра, su да, presente. и Y герой, который resulta que освободился, se le потому что ocurrió жизнь algo живет по porque линиям, да, ya perdió время живет esta одновременно trama с ним. И lineal, сестра, да, как бы como видит si el события через protagonista ya абсолютно новый no сюжетный фильм. estará al lado de И la потому что здесь есть объем, trama, да, то есть de la автор, línea de да, главный trama. герой, да, в своих O линиях sea, мыслей resulta que al поднимается на lado какой-то de sus сюжет, да, pensamientos затем герой se возвращается, desarrolla el уносится со trama. своими мыслями, он вспоминает, как он видел Después листья, recuerda el колорадовый синий protagonista que путь, vio el humo ну, условно, azulado мы все colgándose знаем, de да, las hojas как это muertas en un символизирует húmedo tejado. желтым листьям на мокрой крыше. И вот эта вот Y esta иmagen картинка, да, es такая simple y al mismo tiempo прекрасная, привела bonita, вот в то состояние души, вот которое здесь описывается, вот le да, dio как название los автора произведения. sufrimientos Это такие o мощные, algún глубокие presentimiento de эмоции, algo которые чего-то inesperado, de algo будущего, да, fuera de lo представляющегося normal, de la creación, взрывается, y después сильный взрыв вот этого leemos como si mi символизирующего. alma hubiera sido То iluminada есть, por una да, это explosión состояние silenciosa y al fin y al cabo el двойное, да, protagonista это eh, рассказ, это crea творение в un творении. poema. С одной стороны, перед O нами sea, происходит resulta реальность, que линии, se crea la realidad artística, pero dentro de esta происходящее в realidad глазах героя. То se есть еще раз, crea да, хочу сказать, что это ah, все-таки объем, las, поэтому это сложно так, чтобы можно lo было que вот quiere сделать. escribir, Ну, crear el собственно, пора protagonista. заканчивать, да, поэтому такой небольшой Y вывод для того, чтобы tenemos рассказ una интересный, conclusión глубокий состоялся, нужен читатель, que сознание которого готово к para que el трансформации. relato И se realice, литературные действительно necesitamos al lector, su художественные conciencia. труды, да, или как Esta угодно, да, estructura puede ser зачеркнуть presentada самое en главное una для того, forma чтобы de понять, círculos как это все устроено. concéntricos, Тогда мы сможем donde приблизиться el вот к замыслу círculo автора, да, interior и как es картинка relativamente окажется círculo вот cerrado, существенной или es значимой la по narración, замыслу y автора. necesitamos Мы обязательно entablar el услышим diálogo второй con el эпизод autor. книги, Solo en да, мы este сможем caso понять, podremos что же entender там los было, textos de где вот Nabokov. эти, ну как назвать их, Puntos de подвохи, да, referencia смысловые, которые показывают нам, lingüísticos. что Muchísimas gracias. большое Espero спасибо. Я que восхитилась ваш рассказ. Надеюсь, haya sido слушателям interesante para вообще кто учился, ustedes. благодарю за внимание. Espero que después de mi И conferencia слушаю sea más ваши fácil рассказы, leer которые estos особо textos интересны. bastante difíciles. Muchas Спасибо. gracias.